15 марта, Ростовская область. Показываю, как чувствуют себя балаганы после ветра. В общем, немножко я тут усилил их перед ветром, как раз когда начинались по прогнозу сильные ветра. Я вот такие вот перетяжки поставил сюда на балаганы. Вбил кресты из арматуры, наверное, где-то метровые примерно кресты по длине. Вбил по 3 штуки на каждый балаган и сделал перетяжки. Стянул немножко их. Вот так получилось. Здесь у меня один крест на 2 балагана. Получается, немножко из-за этого, что я перетянул, как раз натянулась пленка. Стала, натяжка лучше. Скользко. И что еще? И самое главное, что когда вот так они стянул их этими перетяжками, то они стали более устойчиво стоять во время ветров. Они прям стали меньше шататься, расшатываться, когда просто сильный ветер. Их вот так, когда он дует, он начинает шатать, расшатывать. А так не расшатывает сильно. Устойчивее стали стоять. В общем, всего получается 3 перетяжки на балаган. В начале одна, в середине одна вот здесь. И в конце одна. Получается перетяжки старой капли. Капля двойная, потому что одинарная растягивается. Она, в принципе, двойная растягивается, но тут двойная не так сильно. Насчет того, как держит капля, получается, прибитая. Ну вот она как бы где стояла, нигде пока не порвалась, не отошла пленка. Главное, чтобы была более-менее натяжка на куполе, чтобы она не порусила ее сильно. Если, конечно, сильно порусит, то каплю тут подрывает. Тут, где капля степлером прибита, начинает подрывать, дырочка образовываться. У меня так в одном месте было. Это мы натягивали тоже по ветру, не натянули, и прям сильно порусило. Мы ее чуть-чуть подтянули, и нормально стало. Ветра были где-то, наверное, 20 метров в секунду у нас доходили. Ну, как пока что, слава богу, все стоит. Опять же, никого ни к чему не призываю так строить, потому что у каждого разные условия, разные, может быть, роза ветров на участке. У нас вот здесь, видите, получается, как раз идет такая посадочка. Поле, да, с одной стороны у нас есть, а с другой стороны у нас есть посадка. Как раз посадка, она четко со стороны восточной. У нас обычно самые сильные ветра это восточные. Вот она как-то у нас, как мне кажется, ветерок она так придерживает. Хотя вот ветра были, у меня там участок дальше накрытый волокном, клубника, вот там видно, второгодка накрыта волокном, клубника. И вот там у меня волокно вместе с кирпичами летало по участку. Ветер был такой нормальный. Сдувало волокно вместе с кирпичами. Как бы так. Так, хотел еще показать, что мы тут делаем. Сажаем, подсаживаем сейчас клубнику вот такую, копаю в междурядье вместе с комом земли.